Первое основное, что такое областной совет? Областной совет, в первую очередь, это депутаты, которые представлены в шестом созыве 140 человек, это опытные профессиональные специалисты, которые ежедневно принимают практические решения, бизнес-решения. Это областной совет. В этом созыве наверное, наиболее представительный, который был за последние несколько, несколько лет, потому что в составе депутатов областного совета, и, премьер министра Украины, два министра Украины, министра промышленной политики, министра регионального развития, руководители всех уровней, руководители районов, руководители фермерских хозяйств, руководители крупных промышленных предприятий, в общем, люди, имеющие богатейший опыт, которые ежедневно принимают важнейшее решение в рамках своих полномочий и имеет богатый опыт в политической деятельности. Депутатский корпус областного совета – это 15 комиссий, задача которых – создание, разработка совместно с областной государственной администрацией, совместно с мнением всех избирателей, которые их избрали сюда, различных региональных программ. Всего в области действуют 74 региональных программ. И э, в качестве примера хотел рассказать, каким образом мы строим свою работу по сопровождению и мониторингу вот этих программ. В первую очередь это программа, которая касается образования, медицины, культуры, э, социально-экономического развития. Э, в этом году наиболее яркие проекты, которые сопровождают наш депутатский корпус, наши комиссии. Это, наверное, один из самых важных, это строительство радиологического корпуса, это строительство э, центра э, базы э, фонд ролиовиций ГЛАЗа э, на базе офтальмологии, это слитическая э, наших спора помощи в э, по режиме GPS навигации спутникового позиционирования, это ремонты детских садов, интернатов, э, яркий проект, уже мы об этом много говорили, это проект доступное жилье. И особое внимание это проект экологического характера, которые отслеживают, мониторят депутаты областного совета. Наверное, самая важная заслуга всего, всего депутатского корпуса это в том, что в областном совете раз и навсегда были решены проблемы каких-то политических ряд разногласий. Безусловно, у нас есть 8 партий, у нас есть 7 фракций. Мы работаем очень плодотворно. У нас нет противоречий в вопросах направления развития нашего региона. Мы все работаем с одной идеей, с одной целью. Эта цель называется развитие Днепетровщины. За три года было проведено 18 сессий областного совета, принято 451 решение области и хотел бы раз остановиться на, на основных направлениях. Первое это бюджет. Бюджет областного совета за последние три года увеличился почти в два раза. На сегодняшний день бюджет областного совета это почти 8 миллиардов гривен. Много это или мало? Вопрос оценки, вопрос сравнения. В основном прирост бюджета вызван Выслан передача ряда функций по медицине, Сейчас частности вторичка сейчас на области, поэтому сумма финансирования увеличилась. Ну и плюс, наверное, самое важное, это возросли однозначно сборы, внутренние, внутренние сборы, внутренний бюджет области. Общая цифра областного бюджета по сборам нашей территории до свыше 4 миллиардов гривен. И около 4 миллиардов – это межбюджетная транспорт. Если говорить вот комплексно, то жизнь и развитие региона – это прежде всего необходимость ресурса для развития. Существует 4 базовых направления, 4 толпа, на которых строится формирование бюджета. Первое – это областной бюджет. Его наполнение – это в основной это, это НДФЛ, отчисления э, подоходного налога. Э, часть идет в областной бюджет. Это сборы различные, лицензии и так далее. Э, второй стоп э, это государственный бюджет, государственные трансферы. Э, и здесь хочется сказать, что с 2010 -го года возможность поддержки государства, и мы реально увеличилась значительно. Это произошло благодаря и поддержке президента Виктора Федоровича Нуковича, и благодаря активной позиции губернатора Александра Юлова. Именно вот за последние три года был дан старт, наверное, наиболее важным и финансоемким проектом. Это и обезная это сельскохозяйственная моста, это, это ремонт и строительство дорог. Вот основные проекты, которые э, мы реализуем благодаря поддержке центральных органов области. Третье направление – это бизнес-инвестиции. Без бизнес-инвестиций невозможно дальнейшее динамика развития региона. Я лично поставил перед собой цель увеличения э, и создания в области не менее двух, средних и крупных бизнесов за год. Хочу сказать, что за последние, за последние три года была создана, ну, собственно говоря, 11 год это был год по как бы, год, одиннадцатый год, год, два крупных предприятия, в 12 году два крупных предприятия, в одиннадцатом году это компания Майсадур, это компания по производству и вторая компания, это по производству окон э, крупная, это одно из, э, одно из крупнейших предприятий Европы-23. В прошлом году это Большой торговый центр и Орель-Днепр. Э, э, в этом году я уверен, что мы дадим старт двум большим проектам, связанным с строительством гель-электростанций. Э, бизнес, бизнес -инвестиции очень важны, поскольку они дают дополнительный рост экономики. Мы знаем, что инвестирование в наш регион довольно значительное, в том числе и иностранных инвесторов. Каждый шестой доллар это инвестиции иностранных инвесторов, это Некоторовская область. Причем ежегодно это около миллиарда долларов США инвестиций во внутренней внешних инвестиций в капитал, вот. но мы ставим перед собой целью еще и прирост, это создание новых предприятий. Ежегодно создаются предприятия на сумму не менее 50 миллионов долларов. Это и новые рабочие места, это и возможность дополнительных отчислений во внутренний бюджет, заработной платы, НДФР. И последнее направление из которого строится формирование нашего областного бюджета, это так называемые социальные деньги. На проекте социальные деньги я строю свой основной фокус. За последние три года было привлечено 137 миллионов гривен. Это гранты, это независимые фонды, это различная конкурсная программа, которая э, до меня система не отрабатывала. То есть за последние три года мы, мы привлекли 137 миллионов гривен. Э, здесь схема работы очень простая. Мы обучаем наши территориальные громады, мы обучаем, э, мы привлекаем общественные организации для возможности разработки совместных программ и привлечения в область дополнительного ресурса в режиме социальных денег. Это не только деньги в виде денег, это еще и экспертная поддержка, это и тренинги, это и возможность привлечения различных технологий. Если у нас большое направление, это вопрос взаимодействия на уровне внешнеэкономических взаимоотношений, в том числе и построения взаимоотношений диалога с иностранными партнерами если раньше в область приезжали раз в месяц к нам иностранцы и мы искали диалога чтобы высказать свое мнение то сейчас к нам приезжают не менее трех иностранных делегаций в день и мы сейчас уже можем выбирать лучшие практики лучшие идеи те которые принесут пользу нашему региону для развития моя цель это создать условия чтобы наш регион был привлекательным для инвесторов, потому что здесь инвесторам было удобно и комфортно работать, чтобы наш регион был, был, важным и пользовался уважением дипломатов, посольств. И создать условия, чтобы в наш регион приезжали. Создать условия, при которых наш, регион, наш регион был бы интересен не только жителям Украины, но и гостям из-за рубежа. И все, что мы делаем, это взять, к примеру, прошлый год. Мы провели форум, форум Восточное партнерство. Мы провели в прошлом году молодежный фестиваль Бессити. В этом году мы провели слушания в Европарламенте, потом провели ассамблею европейских регионов в области. Потом опять Бессити проводим. Это все делается для того, чтобы привлечь людей максимально в наш регион. Тем самым мы создаем условия для не только роста имиджа в нашей области но и строим э, мостик для взаимоотношений с, с инвесторами. Совсем недавно мы вернулись э, из Франции, где проводили э, выставку Петряковской росписи в штаб-квартире ЮНЕСКО в Париже. И э, хозяева этого праздника, французы, они э, все время повторяли одно слово манифик. Я еще спросил, а что, что это значит? Они говорят, ну это великолепно, это, это потрясающе. Вот. И я бы очень хотел, чтобы ä, манифик, это было такое выражение по отношению к нашей области, чтобы она вызывала отчет, уважение ä, у инвесторов, у гостей, ну и, конечно, у нас, у жителей. Ä, пожалуйста, вопросы. Ну, вообще, наша область является, является футбольным регионом. Днепр, Голос, Кремпас, команды, гремевшие, звучавшие во времена Советского Союза, безусловно, каждому из нас больно и неприятно, если любимая команда не показывает тот результат, на который мы рассчитываем, если любимая команда не имеет возможности совершать а, те или иные игры и участвовать в матчах. Каждая футбольная команда, кроме того, что она представляет вот эту территорию, она, а, она, она имеет конкретного руководителя, конкретного собственника. Приятно вопросы и принятие решения собственников футбольных клубов мы напрямую не можем. Вот, например, есть лично моя любимая команда Днепр, которая на протяжении определенного периода времени наверное нуждается в дополнительном импульсе. И я, как глава областного совета, выступил с инициативой провести такую отдельную акцию, яркую. Это Днепр чемпион. Она посвящена будет 30-летию победы команды Днепра Чемпионате Советского Союза по футболу 6 ноября 1983 -го года Днепр стал первый раз чемпионом Советского Союза. Это очень яркое событие Это в, нашем, в нашем спортивном и футбольном городе. Очень, очень поддержан мы проводили пресс-конференцию и с журналистами, и с представителями ассоциаций болельщиков. Вот. Эта идея нашла очень большой так, отклик в общественности. Мы сейчас проводим конкурс, где разместить э, э, памятный знак. Вот. После этого будет сразу конкурс объявлен э, на дизайн и этого памятного знака. Вот таким вот образом э, я вижу создание дополнительного импульса для развития э, футбола, для усиления его статуса и для усиления внимания к этому виду спорта, в том числе и у людей, которые влияют на эти процессы. Евгений Григорьевич, а вы опять вернулись из Гроцова и сказали, что с поляками наши историки студенты хотят провести археологическую экспедицию, вот уже в начале июля. Насколько мне известно, сейчас денег нет. Будут ли их копать в Сарагадавскую крепость или нет? смотрите, значит, экспедиция точно будет с 1 июля и продлится до 14 июля. Будет она две недели. Ведем мы переговоры с рядом спонсоров, но то, что экспедиция состоится, это сто процентов. Э -э, в отношении раскопок. Раскопки э -э, на Кадарской крепости велись и до этого, и э -э, то, что будет э -э, там, где работа будет вести сейчас, это, это один из участков, где еще работы не были проведены. Э -э, рисков не вижу, экспедиция точно состоится. С польской стороны у нас процентное подтверждение с нашей стороны тоже а если денег не будет э -э знаете как есть такая поговорка с снегами каждый сделает будем стараться сделать сделать при помощи спонсоров выхода нет мы уже пообещали и договорились еще ну еще в апреле месяце надо будем делать большое спасибо за работу я я приглашаю всех сотрудничать. В совместной работе. Те вопросы, которые еще у нас остались не раскрытыми, я предлагаю по ним сделать отдельный акцент.